Разбавим тишину, давай. Ну давайте, тишину, дайте тишину. Он сейчас так складно сказал. Вдохновляюсь. Добрый вечер. Как забыть человека? Кто подскажет совет? Как не помнить, что было? Где найти мне ответ? Где оставить мне мысли, что в моей голове? Вроде бы отвлекались, вроде бы в суете. Вроде мало что было. Было им назовешь. Что же за отношения? Ничего не поймешь. Пропадет? Забываю. Появляется вновь. А зачем? Я не знаю. Знаю, что не любовь. Отвечаю? Есть время. И желание пока. Если будет так дальше, лучше буду. В Москве живу, ты в Барнауле, наверное. Не знаю. 4 года не общались и очень редко вспоминаю. Сейчас в автобусе услышала я песню. Даже вспомнить не могу, какую. Но вот тебя я вспомнила при этом. И нашу встречу вторую. Как мы в кино сидели и радостно смеялись. И ты при встрече попросил прощения, и мы поцеловались. Все, что прощение, поняла не сразу. Такое воскресенье есть в году. Запомнила твою фразу. Малыш, прости, я обниму? Малыш, ты что за обращение? Едва знакомы и малыш. Дешевое немного поведение, но хуже то, когда молчишь. Ну вот, поехали в кино, прощенные друг другом. Август 8 мы смотрели. Все было очень круто. Ты нежно брал меня за руку, слегка поглаживал, держал. Я все смотрела на пиццухи твои, нормально накачал. А фильм-то был довольно грустный, но ты особенно шутил. Люблю я юмор очень тонкий, меня почти не покорил. Потом по городу катались, дела какие-то твои. Легко и весело общались, как будто мы уже свои. Отвез домой, назначил встречу, зашла в квартиру. СМС. Спасибо за прекрасный вечер. Спокойной ночи. Завтра в 6. Как мне хочется от тебя уйти, все забыть, ничего не помнить, напоследок посуду разбить и железную дверью хлопнуть. Как устала от наших ссор, от обид и от слез, и от гнева. В попыхах собираюсь, бегу, за спиной я слышу: Лена! Обнимаешь меня ты крепко. И целуешь, целуешь везде. Я слезами огонь заливаю, прижимаю тебя к себе. И целую твои руки, шею, щеки, и губы, и лоб. И уже от тебя я слышу. Ну, прости меня, идиот. Очень быстро тебя прощаю. Смех и слезы сейчас у меня. И, конечно же, вспоминаю, как я сильно люблю тебя. Вспоминаю, что уже было. Вспоминаю, чего мы хотим. Понимаю, что ты самый лучший. У меня ты такой один. Спасибо. Напоминаю, это Елена Тесса. Спасибо за сольное выступление.